В рамках проведення науково-дослідної роботи сьогодні, спільно з товариством НЕРУ, яке представлено дельфінарієм Нема, проводились сеанси дельфінотерапії з військослужбовцями, які пройшли участь в антитерористичній операції та отримали посттравматичний синдром. Попередньо було проведено в 2015 році велика. Робота стосовно того, що була відпрацьована методика, були підібрані матеріали і, відповідно, ми підготувалися до 2016 року для проведення практичної частини для відновлення військослужбовців. Також проводилось лікування і дослідження в військово-лікарняних закладах. but <laughs> Поставляй, конечно, надо его подхватить. А вы поняли сразу? Подходите, держите. Это маленькая, Это маленькая, маленькая пока только балуется. Ручки ровные в ладьях, ровные, ровные, ровные руки. Выпрыгните вперед. Хорошо. Плывите, плывите, плыви, а маленькая еще не конца.

Меня зовут Игорь. Я проходил службу при выполнении служебных обязанностей в зоне проведения антитеррористической операции. И в связи с этим, к сожалению, приходилось попадать иногда в ситуации, где необходимо напряжение духовно-физических сил. Сейчас прошел сеанс дельфинотерапии. Я хочу сказать, что это замечательная вещь. Чувствуется прилив сил, энергии. Вот, и в первую очередь общение иначе с природой. С природой. Вот, и я считаю, что многим военнослужащим, которые пройдут данный сеанс, это пойдет на пользу и восстановит в первую очередь психологическое здоровье. Ощущение прикосновения первобытной природы. Когда вот, действительно чувствуешь, что ты в море ты вместе с дельфином, никаких ограничений, полная свобода и получаешь просто громадное удовольствие и расслабление.